Странник стоит у двери, тихо стучит, отвори. Посох в руке у него, дальняя дорога его. Что-то случилось дому, дверь не открылась ему, или в нем жители спят, или не хотят отворять. Страшно и жалко ему, дверь не открылась ему, слезы блеснули в глазах, и перестал он стучать. Что ж не открыл ему дверь? Друг мой, подумай теперь, может,